Если у тебя устает правая рука во время движения на мотоцикле, я рекомендую обратить на следующие моменты. В большинстве своем это завязано на контроле газа. То есть у меня как это происходит? Газ я контролирую мизинцем безымянным, скручивающим движением, соответственно, ладони, но при всем при этом большой палец правой руки у меня он находится без напряжения, находится в свободном состоянии. Если я напрягаю большой палец, точно так же обхватываю полностью рукоятку, все, у меня вот эта часть уже в напряжении находится. И буквально там 20 минут активного руления плюс работы газом в таком положении мою правую руку быстро убьют. Поэтому, если есть усталость, расслабьте палец правой руки. Должно помочь.